21 апреля, 8 утра, плюс 17 на улице. Третий день у нас уже жара стоит. Вчера вообще 32 градуса было. Пчелки вот уже с 7 утра работают. Вот такой лед, пасека гудит. Массовый принос пыльцы, просто масса. Вчера посмотрел, рамки забиты просто пыльцой. Но опять через 2 дня обещают похолодание до плюс 6. Поэтому это очень хорошо. Сейчас они запасутся. Вот такие дела. Вот они. Идут просто желтенькой пыльцой все. Это вот 8 утра, и вот так вот уже